сегодня это то что на очень в кавычках благодатном поле возникли незаконно вооруженные формирования это Донбасс и другие регионы людей нужно разоружить если мы говорим о Донбассе где сегодня идет по большому счету война там те люди которые с оружием в руках защищают позиции направленные против украинской государственности против Единой Украины, они поддерживают значительно частью населения. И без того, чтобы эту поддержку убрать, разобраться с ним будет непросто. Из Киева, как показала жизнь, очень тяжело диктовать территориальным громадам, кого им любить, кому отдавать свои предпочтения. Поэтому опираться надо на политические региональные элиты именно им должен президент дать возможность вернуться на политическое поле, потому что многие депутаты местных советов на Донбассе, мэры городов, законно избранные, сегодня лишены возможности влиять на ситуацию. А любая социология вам покажет, что наибольшее доверие у людей по поддержке тех или иных людей власти вызывают именно мэры, председатели сельских, поселковых советов, те люди, которые ближе всего. Этих людей нужно вернуть в переговорный процесс, чтобы они заняли свою активную позицию и помогли убрать иногда незаслуженную поддержку тех людей, кто с оружием в руках сегодня убивает. Одновременно необходимо объявлять всеобщей амнистии и тех, кто не совершил особо тяжкие преступления, кто не убивал, дать этим, дать этим людям, этим людям возможность избежать наказания, чтобы они уже не боялись сложить оружие. Другого варианта я не вижу. Все остальное, антитеррористическая операция, усиление военного давления, локально может приносить успехи. Но даже если уйдет такое открытое противостояние, оно перейдет в другую фазу, оно перейдет в партизанскую войну. Если эти партизанские отряды будут иметь поддержку населения, то вести с ними борьбу будет очень тяжело. Я не думаю, что сегодня кто-то предложит более действенный рецепт. Я это говорю, потому что видел своими глазами. Я в четверг был в Донбассе.